Ну что, привет всем! Сегодня я решил вам показать полный процесс рисования акрилом на холсте. У меня здесь холст 60 на 40 сантиметров, и для меня это очень прикольный размер, потому что на маленьком холсте не получается проработать детали, а на вот таком вот холсте уже можно поработать над деталями, и это, пожалуй, одно из самых моих любимых занятий в рисовании. Я знаю, многие артисты, художники, они начинают работу с пресс-скетча, то есть они берут бумажку, на ней рисуют, потом копируют это все на холст, но в моем случае это жутко скучно, потому что я все успеваю придумать, когда рисую на бумаге, а потом, когда я просто копирую, хочется заснуть. Поэтому берем сразу карандаш и рисуем прямо на холсте. Сегодня я хочу нарисовать такую барышню из будущего, скажем, не знаю, из 2057 года. У нее будет голубая кожа, такой а-ля осьминог на голове, и яркая салатовая куртка, и много-много всяких маленьких штучек, приблуд, деталей. Обычно я, когда рисую акрилом, я начинаю со средних цветов, то есть беру не самый яркий, не самый темный цвет, а нечто между ними. После того, как заканчиваю вот эти первые наброски цветов, после этого начинаю добавлять яркие и темные тона. Но сейчас это такой этап, когда я просто выбираю, какого цвета волосы, куртка, очки, кожа и так далее, и просто раскрашиваю. Похоже на раскраску детскую. Эта девушка, она такая фанатка 21 века, ретро-мода, так что она пытается как-то какие-то детали на себя примерить из нашего периода временного. В руках будет такой маленький телевизионный экран, не знаю, она его нашла на свалке или купила за кредиты, и у нее там живет прикольная желтая собачка, такой тамагочи или что-то типа того. Ну вот, когда у нас основные цвета выбраны, переходим к добавлению светлых и темных оттенков. Свет у нас идет слева, потому что я так решил. Так что правая щека у нас будет топать в тени. Она опять же прикрыта волосами и маской на лице. Губы сделаем чувственные, фиолетовые. Вы, может, скажете, как у трупа, но когда мы говорим о девушке с синей кожей, это правило не работает. Также начинаем прорабатывать элементы одежды. Это и фиолетовый шарфик со складочками, в которых прячутся тени, и разные украшения. Опять же, наша шапка осьминога. Честно говоря, я просто очень люблю рисовать все, что гнется, изгибается, перекрывает друг друга. Это всякие осьминожьи лапы, змеи, ленточки, ветки деревьев. Это все обычно очень классно выглядит, показывает такую динамику или плавность. Так что я обычно всегда в моих картинках что-то такое сможете увидеть. Ну, а в данном случае я решил, что шляпа из осьминога, почему бы нет. Люди в 2050 году научатся как-то в симбиозе жить вместе с живыми существами, и для кого-то осьминоги будут шляпами. Ну, когда мы рисуем щупальца, очень важно проработать каждую присоску, показать, что они выпуклые. Я использую темный фиолетовый, чтобы углубить тени, и наоборот ярко-розовый со стороны падения света. Еще очень кайфово на элементы одежды или оборудования добавлять разные текстуры и фактуры. Это, во-первых, позволяет себя почувствовать таким своеобразным дизайнером одежды, а с другой стороны еще и прибавляет реалистичности, избавляя от плоских цветов. Важнейшей деталью любой картины, на которой присутствует персонаж, являются глаза, потому что мы выхватываем сразу, если с глазами что-то не так, мы сразу это замечаем, если они какие-нибудь кривые, косые. Поэтому это очень ответственный момент. Вот сейчас вот и будем над ними работать. Поскольку девушка у меня футуристичная, то и глаза у нее будут очень необычные, в таких специальных хай-тековских очках со встроенными разными приборами. И если справа у нас глаз более-менее нормальный, то слева он забран специальными линзами. В левом глазу установлен уровень, такой прибор из строительной линейки. Не знаю зачем, но выглядит клево.
А в правом глазу я вообще фанат смиковских цветов, то есть ярко-желтый, голубой и маджента, ярко-розовый. Вот я решил, что для чего-то ей нужен такой какой-то прибор трехцветный с 3 настраиваемыми линзами. Остались детали, проработка мелких всяких штук. Это обычно может бесконечно длиться. Вот где-то дорисовать узоры. И, конечно, смотрим, где тени недостаточно темные. Начинаем их углублять. И яркими белыми или желтыми цветами добиваем блики, которые заставляют картинку выглядеть еще более объемно и фактурно. И не забываем проставить белые блики на каждом щупальце, на каждой присоске, потому что они обычно такие влажненькие, и вот белые небольшие блички позволяют передать ощущение, что они такие мокрые. Картинка получается супер яркая, супер много разных ярких цветов. Именно так все это и задумывалось, потому что мне кажется, что будущее за яркими цветами, за самовыражением. Вообще меня очень вдохновляет акрил в этом плане, потому что он позволяет прям супер ярко рисовать, супер вырвиглазно, но это и клево. Всем любовь, увидимся в следующих видео. Впереди много классных видосов. Скоро вот повешу про то, как я рисовал на огромной стене. Ну и вот это все ютуберское, колокольчик, комментарий, лайк. Люблю вас.